А ты шаришь за это лого? Наконец-то кофта ФЗМ опять появились в продаже. На середину мая 2022 года она стоит 4600 рублей. И сейчас вы можете заорать типа 4600 за кофту, так это же очень дорого. Вот этой кофте 7 лет. Притом, поверь мне, эти 7 лет были очень тяжелые для этой кофты. Это 7 лет в гараже и покатух. У этих кофт есть очень крутой феномен. Когда ты падаешь на мотике, то кофта остается целой, а локоть страдает. Самое большее, что у меня пострадало, это манжеты и немножко локтя. Подели как бы 4600 на 7 лет, и получается не такая дорогая кофта. Также в новую кофту добавили очень удобный карман прямо на груди. Можно ходить как кенгурухи. Из-за того, что кофта достаточно теплая, чтобы мне можно было катать, эта часть очень пушистая. Хотя бы разочек постирай перед ноской. Ну и конечно в комплекте идут наклеечки.